Ну что же, всем доброго дня, или уже, да, день, приехали в 26-м году на дачу, тут чуть-чуть почистили, я почистил, беседка, видеокамеры, все у нас тут работает, все проверил. Так, здесь вроде никаких происшествий не было, колодец вода полная, банька тоже все в тип-топ. В парнике крышу чуть-чуть сорвало ураганом, видимо. Вот. Но это не страшно. Все равно весной это все делать придется. Вот. Эти два парника нормально, а здесь вот... Ну, здесь было кусок оторван. И сейчас вот еще один кусок оторвал ветер, видно. Внутрь туда провалилось, это видно. Так, снега тут тоже намело, здесь я не чистил даже. Сейчас уже не буду чистить. Сейчас пойдет сильный ветер, сюда ехали, дорога вообще была просто жесть. Вот. Соседей, там дальше где-то какая-то машина была, а так никого нету пока что. Сегодня суббота у нас. Вот, какое число? 10 января 26 года, кажется. Здесь тоже все нормально. Электричество, там внутренняя камера, тоже все работает, все нормально. Вот. И здесь на дому тоже все работает. В общем, снег, зима пришла к нам настоящая. Беседку, конечно, замело малость. Тут все в снегу теперь. Вот. Как-то так. Вот. Здесь даже не знаю, ну, потому что ездил. Заметает море тут рядом. Ничего не заметать-то. Вот. Ну а так все нормально. Сейчас мы чуть погреемся в доме и поедем дальше. Уже поедем обратно в Таллин. Так что как-то так. Вот такая зимняя у нас сказка на даче. То есть все-таки зима к нам пришла конкретно. И с морозиком. И как-то так. Вот. Березка наша. Вот. Но ветер сильный. Дует хорошо. Дорога тоже залетает знатно. Сейчас попробуем съездить еще в поселок соседний. Здесь еще в магазин зайдем. Посмотрим, что там на обратном пути нас еще ждать будет. Ладно, пока так как-то. Ну что, движемся дальше. Дорогу заметает. Потихонечку где-то местами заметено, где-то так. Снег идет, красота. Красиво. Настоящая зимняя сказка на улице. Такая вот везде разная жара. Ветер дует, а мы едем. Но это не так страшно. Что камера так не передает, какой ветер, поэтому не очень понятно, но он есть, он дует. Местами бывает, что дороги не видно. Вот так, вот так. О,
Че, возвращаемся. Дорога пока ничего хорошего. Метет сильно. То есть, если с Нарвы до Таллина едете, машины по обочинам уже валяются, снег идет, все. Метель метет. Естественно, есть гонщики, которые пытаются обгонять, а потом их догоняешь где-то в канаве. Смотришь, уже валяются. Так что надо как-то поаккуратнее. Снег валит. Метель метет. Зима пришла. Как-то так. Сейчас мы вот уже Ракуре, все уже с Ракуре едем на Таллин. Уже двухполоска. Вот как-то так. Вот такая зима пришла к нам 10 января. Такая совсем бодренькая. То есть водители экзамены сдают на зимнее вождение.